как откосить от чего-то. Я вам расскажу о вещах, от которых откосить нельзя. Откосить от смерти нельзя. Или можно. Вот был один человек. А не, нельзя. Дальше. Как откосить от тещи? Я же сказал, откосить от смерти нельзя. Не умеешь косить, не коси. Вот, например, косил как-то дедушка Клевер и откосил внученьки ноженьки. Мораль, не играй в бентон в Клевере. Вот мне кто-то с первого ряда подсказывает, как откосить от армии. Вот был один парень, который хотел откосить от армии. Ломал он себе ногу, ломал, ломал, подскользнулся, упал, разбил голову и умер. Мораль, не подсказывай. Поехали дальше. Кстати, ехали два мужика косить в бабло. Ехали они, ехали, ехали, ехали и не доехали. Мораль. Не ешьте испорченную колбасу. Очень сильно, в на... очень сильно в нашей жизни и без того нелепые пробки. Чтобы откосить от пробок, нужно ездить в метро. Но очень аккуратно. Песня по этому поводу. Лежат отдельно, руки и колено, проехал пояс метрополитена. Мораль, не играйте в бобинтон на экскаваторе. А мораль, моей капитанск... мораль моего капитанского конкурса, сколько не было неудач в жизни, главное не опускать руки и жить дальше. Спасибо. Теща, я так понял, откосить у тебя не получилось. Ну, Бог тебе, судья. Вопрос. Как там честь? Спасибо, 40 дней праздновать будем. там підказував з першого ряду? Скажи, журі тебе не вижене з капітанського? Як вони можуть мене вигнати, якщо я сам гоню беса? Завершує розповідь капітанську на тему, як відкосити від будь-чого. Віталій Возний, команда «Консок»